Всем доброй ночи или доброе утро. На часах 3 ночи, 2 минуты. И я выехал на рыбалку. Цель будет Франция. Одно из моих самых любимых местов. Поедет мой оператор со мной. И еще один спешл гость будет. Я только что выехал. Ехать мне примерно 5 часов с моей точки, где я живу. Ладно, давайте я скажу так. Не отключайтесь. Для вас пару секунд, минут пройдет. А для меня пару часиков. Так что давайте увидимся. Ребята, это Райан. Воды, море здесь. Дожди были. Всем привет. Дела, короче, такие. Купили мы карту. Уже припекает. Секундочку. Ну да, уже 13 градусов. Сегодня будет хорошая погода. Короче, вернулся. Купили мы карту на неделю. И едем обратно на наше место, где мы хотим вообще-то рыбачить. Le France. Рыбалка будет на карпа и на сама. И сейчас мы сначала поедем на одно хорошее место, где мне надо поймать карасиков и мелочевку, чтоб на живца поставить. Я думаю, все равно сейчас опасно ехать так. На месте увидимся, как подъедем туда. Так что давайте. Так, ребята, наконец-то мы поставили машину на парковку. И сейчас мы идем на место, где мы будем ловить карасиков и красноперок, мелочевку. Как я уже сказал, рыбалка состоит, в общем, в ловле на цель поймать сама. Червяки у меня есть, 4 упаковок. Теперь надо рыбку поймать. Пару часиков мы здесь на этом озере посидим и потом поедем на главное место, где мы будем их ловить. И не только самов, и будем еще карпов. Попробуем карпа поймать. Насадки на карпа я вам покажу попозже, когда уже на точке будем, на том главном месте. А сейчас у нас поплавочная рыбалка. Наслаждайтесь. Я обожаю поплавка. На карпа я насадки покажу вам, когда уже на главной точке будем. Я кое-что новое купил и будем тестировать. И посмотрим, короче. Это место, где мы сейчас находимся, те, кто нас смотрит и нас знают, может быть, уже видели раз или два на канале. Мы здесь с дядей Петей любили сидеть и ловить карасиков. Здесь у нас было хороших уловов. Мы сейчас идем на одно место, где мы будем сидеть этот день. И здесь мы будем сидеть. Вот это наше место. Место хорошее. Сильно много травы нету. Вон там я один раз пробовал поймать карпа. Здесь есть хороший карп по 20 плюс. А тут, где трава, особенно держится мелочевка. Подлещики, красноперка, карасики. Вот. Так что думать сильно не будем. Время тянуть сильно не будем.
Вытаскиваем наш немецкий стул. И, как казахи говорят, всегда алга вперед. Одно, что мне сильно не нравится, это ветер. Но мы сейчас быстро корм замешаем. Корм мы будем мешать в такой пропорции, что он станет немножко тяжеловатый, чтобы мы сделали шарики. Этот корм, он противный, он любит бухать, так что нам надо его поить, поить и поить. Он быстро высыхает, но мы будем всегда немножко его держать во влаге. Я вот столько воды налил. О, появляется немножко консистенция, которая нам нужна. Еще нет. Так. В данном моменте она еще мокрая. Ну, мокрый корм. Он сейчас постоит минут 5. И мы еще раз добавим водички. Ну, примерно 2-3 раза будем его кормить с водой. Короче, запутался мой монтаж с поплавком. Сейчас мы его распутываем. Нифига, давай. Или я траву поймал? Нет? Или дох?
Я траву поймал. Нет, это не рыба. Ребята, мы решили покинуть это место. Дело в том, что мы сидим уже 5 часов и нет рыбы. Представьте, я с этого места только один раз уехал без рыбы. Это когда совсем воды в озере не было. А сегодня достаточно воды, ветер, ну, ветер плохой, да, холодный ветер. Блин. Забыл пристегнуться. Ветер плохой, дует со всех сторон, но, не знаю, 5 часов и без рыбы это как-то странно. Вон французы сидят, спиннингисты на лодке, тоже без рыбы. Сейчас сидели часика два, они, наверное, спали в лодке. Так что как-то странная вещь такая происходит, какая-то непонятная. Окей. Тогда увидимся на новом месте. Как там лагерь построим, настроим. Увидимся в надежде, что мы там поймаем мелочевку. А то будем с 4 пачек червей страдать на сама. Так что давайте. Не отключайтесь. See you later, alligator.